Сьогодні в духовному сніданку ми поговоримо про духовне озброєння християнина. Що Господь пропонує нам взяти на це озброєння і як вийти переможцем у духовній боротьбі? Про все це вже за мить в духовному сніданку. Сьогодні з нами в студії священнослужитель Євген Альохін і з ним поговоримо про це озброєння. Доброго ранку, Євгене. Доброго ранку, Сергій. Дякуємо за те, що ти з нами. І тема у нас сьогодні про зброю. Про Божу зброю, звичайно, я розумію, що це трішки інше. Дуже. В, в Послання до Єфесян, Павло в шостому роздірі, пише ось так. Я не буду все читати, угу. але хоча б один вірш для початку. Зодягніться, 11 вірш. Зодягніться в повну Божу зброю, щоб могли ви стати проти хитрощів диявольських. Чому Бог говорить взагалі про зброю і що ж це воно за зброя? А, когда ми. Мы... Смотрим на Священное Писание и вообще смотрим на весь контекст Священного Писания, да, на ту историю, которая описана в Библии, то мы должны в первую очередь понимать, что есть война. Война невидимая. Угу. Война между Богом и между дьяволом, угу. между Христом и между сатаной. сатаной. И в контексте вот этой вот а, глобальной большой борьбы а, мы должны рассматривать все а, тексты священного Писания, всю Библию должны рассматривать в а, рамках вот этой борьбы угу. между добром и между злом, между Богом и а, Сатаной. Поэтому если мы находимся, скажем так, на поле боя, То мы воюем, духовной а? борьбы, и мы не можем, скажем так, а просто быть сторонними наблюдателями, а мы находимся на поле боя, поэтому и апостол Павел, возможно, и в контексте этого использует вот этот вот, скажем так, пример озброения, пример экипировки военной, потому что время непростое. Mm -hmm. Потому что время военное, и любой человек, живущий на протяжении всей истории Земли, он находился на поле боя. Он находился mm -hmm. между борьбой, которая касалась лично его и которая касалась больших масштабов. Mm -hmm. Например, когда мы читаем книгу Иова, да, мы в Иова встречаем вот этот вот глобальный конфликт, где Иов оказался, грубо и говоря, вянутым, да, mm -hmm. втянутым в эту борьбу между дьяволом и между Богом. И, и у него были колоссальные проблемы, и, думаю, те советы, которые Павел говорил, они бы его очень сильно поддержали и помогли бы ему. Зрозуміло, То есть, практически, мы, ну, хотим мы того, что не хотим, мы воюем. Однозначно, або ми знаходимося, на... ми стануся в Ну, Звичайно, краще воювати за Бога. І тут, наскільки я зрозумів, Бог дає пораду, як же все ж таки воювати і яку цю екіпіровку для нас потрібно. Можливо, давайте ми прочитаємо разом кожен із цих таких приладів, чи я не знаю, що потрібно, елементів, що потрібно одягати, і розберемося, що це означає. Якщо ви можете прочитати, російську мову. Ефесянам 6 глава, з 13 го текстом мы считаем, «Для всего примите все оружие Божие, чтобы вы могли противостать в день злой и все преодолевшие устоять». Угу. Итак, «Станьте припоясавши чресла ваши истинную». А, то Ой. есть, пояс. Да. Угу. То есть фактически апостол Павел здесь использует образ римского воина, который был во времена написания послания, и вот он использует элементы, которые были у этого военного человека, который был воином. И первое, что у него было, это пояс, который был на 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 нем, который поддерживал фактически его одежду, а дальше уже шли доспехи. Угу. И вот апостол Павел говорит о том, что вам необходимо припоясать как бы вас самих истину. То есть угу. он фактически говорит о, о честности, он говорит о истинности, он говорит о, о принципиальности. То есть, как бы ты как христианин, ты как верующий человек, ты должен быть честным и истинным, и а, как бы быть э, верным, скажем так. Божьей есть, истине, вот. пану, так? А, и Божьей истине, напомню, так? И Божий истине, и вообще в принципе. Угу. А, элемент честности, если сегодня мы посмотрим, да, а, да, где-то он используется, но в большинстве своем вот честность как таковая сегодня, это очень такое размытое, да. очень да. размытое понятие, да. да. Если ты христианин, то ты должен быть честным, и, в первой, ну, а, и естественно, ты должен быть а, подчинен истине Божьей. Угу. Добрый демодали. И дальше он говорит: облекитесь в броню праведности. Да? То есть броня это Секаментка, то, примерно. что защищает, защищает воина. Да? И он говорит: облекитесь в броню праведности. Праведность мы, как верующие люди, как христиане, понимаем о том, что праведность это то, что фактически спасает человека. И эта праведность, этой праведностью является Христос. То есть, то самое, это практически его праведность. Это его праведность, угу. это Божья праведность. Интересно, да, еще один момент о том, что здесь написано, а, для всего примите все оружие Божие. То есть, то не это свое, это свое. Это абсолютно верно. Богом, абсолютно да. верно да. То есть, все, что перечисляется дальше, это не мое, это не то, что я где-то взял, да, Истин, а это то, Божия. что дает это то, что дает Бог. Так, теперь броня Божия. Броня. Божия Это Божия праведность Божия, которую мы получаем в Иисусе Христе, когда верим в Него. Угу. А дальше, я бывшие ноги в готовность благовествовать мир. А, то есть, да, всегда, наверное, как Цикаво верующему человеку, такие. да, обувь. В книге псалмов часто встречаются э, тексты, когда идет речь о том, чтобы быть готовым для того, чтобы идти, проповедовать, благовествовать, расширять пределы царства Божьего. И вот апостол Павел говорит о том, что необходимо быть обутым в готовность благовествовать мир. Здесь можно в двух смыслах понимать, да, в одном смысле о том, что э, необходимо провозглашать весть Евангелия, mm -hmm. распространять добрую весть об Иисусе, и второй, как бы смысл может быть о том, чтобы э, провозглашать мир. То есть тот мир, который дает Бог, угу. который есть в Боге. Угу. Доброе. идем далее. И шестнадцатый, да, мы читаем. Так, И паче всего возьмите -щит, щит веры, веры которым угу. вы сможете угасить все раскаленные стрелы лукава». То есть щит это такая вещь, которая защищает. Интересно, что ту аналогию, которую опять-таки берет Павел, он использует римского воина, у которого был деревянный щит, но который был покрыт кожей, которая, скажем так, смачивалась водой чтобы перед боем не, не, для не, того, не. чтобы, когда стрелы летели, они попадая в щит, кожа она мокрая и она как бы нейтрализовала, грубо говоря, вот эти вот стрелы, которые Какие были с огнем, которые летели. И он берет этот образ и говорит, возьмите щит веры. Вера, это, опять-таки же, это дар Божий. Это то, что да, человек внутри себя взрастить не может, но это то, что дается Богом. Вера а, в Бога, вера вообще по жизни. Вера, а, вера в его скоро пришествие. Вера в то, что Бог всегда находится рядом, независимо от обстоятельств. Угу. Да? Какие бы стрелы ни были, какие бы проблемы ни, ни происходили. А, необходимо держать вот этот вот щит веры, и, несмотря на обстоятельства, верить в том, что Бог находится рядом, и Он поддерживает. Сатана не сможет пробиться через этот да, щит, обязательно его защитить. И вот далее интересный еще один защитник, защитник ну, практически угу. головы, и самый шлем спасения. И шлем спасения возьмите. Угу. Да. Шлем — это, скажем, такая вещь, которая защищает самое главное наверное что так. есть у человека да это его разум это его э, сознание это его волю угу. которая есть да и павел говорит Возь, возьмите шлем спасения то есть шлем э, это то что защищает так. и спасение это то что да опять таки же это э, дар божий Спасение, да? Матин вечное спасение. Вечное так? Для, спасение, для вечности, конечно, да. да. Вечное спасение от, э, ну, в Иисусе, которое будет тогда, когда Христос придет уже uh -huh. на эту землю. Uh -huh. То есть вот за это спасение, которое мы получаем в Иисусе Христе, нам необходимо его взять и охранять свой разум, свое сознание, свою э, волю выбора, uh -huh. которая у нас есть для того, чтобы, э, опять-таки же, лукавый не смог э, ничего сделать. Это то спасение, которое дает Бог, и его надо также защищать. И остальные, и остальные уже броя. Тут то все будет практически захист, Это а на, тут уже есть сброя. Элемент меча Нужно да? взять духовного, который есть Слово И меч духовный есть, который Слово Божие. То есть Слово Божие, мы понимаем, что э, в то время, когда писал апостол Павел, это был в частности Ветхий Завет, и уже были написаны определенные книги Нового Завета. И сегодня мы можем понимать, что Слово Божие самое яркое, и э, самое основное Слово Божие, которое сегодня мы имеем, это Священное Писание, а это Библия. Почему самый меч? Меч? Я не замечаем. Вернее, меча с Библией. Чему ну, это зброя, вот, на самом деле? Слово Божие, оно никогда, наверное, не оставляла ни одного человека равнодушным. Оно или а, привлекало, или а, человек, наоборот, не соглашался с этим в силу каких-то своих причин а, различных и уходил. Но равнодушным священное писание никогда не оставляло человека, mm -hmm. который бы соприкасался с ним. Поэтому а, можно сказать о том, что священное писание ⁇ это вот обоюдоострый меч, да, который а, может как привлечь человека. Ну, в любом случае, Священное Писание, оно привлекает. Uh -huh. Здесь другой момент, если человек от не привлекается к Священному Писанию, то это уже как бы вопрос человека, да? Uh -huh. Его воли, свобода выбора. А я, до речи, вот, сгадал, когда Иисус использовал вот такой меч, когда он был в пустыне с сатаной, он... Абсолютно верно. Он сам защищался с таким да, мечем. Да, он да, говорил, да, что так да, написано, да, да, и, да. и все, и это ему помогало. На все искушения, которые были у Христа, он отвечал из Священного Писания и говорил, так написано, так написано. Потому что действительно в этом мире, где нет вообще, скажем так, каких-то э, конкретных рамок, каких-то границ, каких-то норм, то священное писание является самым лучшим элементом э, нормативности, какой-то. Uh -huh, да? uh -huh. И почему, когда изображают, э, ну, как бы, закон, да, или э, какие-то законодательные акты или институции, они изображаются иногда с весами и с мечом. Uh -huh, да? вот, потому что это то, что уравнивает, и в то же самое время, что где-то отсекает. Да оставит определенные границы. Поэтому Слово Божие — это то, что рассекает о том, что, то, что приводить, скажімо так, в моє сознання якимсь конкретним рішенням. От дійсно допомагає. Наскільки ну, з нашої розмови вийшло, що все ж таки це дуже важливо для кожного з нас, якщо ми хочемо е, оборонятися, якщо ми хочемо мати перемогу, скажімо так, бути причетним до перемоги, яку, е, яка має бути за Богом над сатаною, то нам потрібно задягнутися ось таку зброю. Дякую. Абсолютно, Дякую, Во все нужно. Євгене, за цікаву розмову і за дослідження Біблії, це дійсно важливо. Друзі, нагадую, Сьогодні говорили про російською мовою всі оружиє про зброю, яку дарує нам Господь, щоб ми могли перемагати у наших духовних битвах. Я нагадую, якщо ви хочете дізнатися більше про Слово Боже, якщо у вас є запитання на духовні теми, наш номер, номер 0830 20 08302020 з яким ви можете зателефонувати і поспілкуватися з священнослужителем або ж замовити уроки по вивченню вивченню Біблії. Скористайтеся цим це дуже легко зробити. Зараз у нас Большая пауза, но мы скоро вернемся. Далі будет тоже интересно.